Всем доброго времени суток. Сейчас мы посмотрим небольшое гадание на огне на спичках. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что в ближайшее время готовит нам судьба? Что в ближайшее время произойдет в вашей жизни? Смотрите. Вижу какой-то конфликт, ссору. Двое людей ругаются, что-то не могут поделить. Один из них остается при своем мнении, второй как бы все время гнет свою линию. И первый человек, который был как бы, может быть, и прав, но в то же время уступает. Уступает, потому что второй приводит аргументы в свою пользу, те, которые действительно перебивают мнение. Что дальше? Как дальше будут развиваться события? Ну все, конфликт исчерпан. Ссора закончилась, прошла. Все хорошо дальше будет. Никто не будет обделен. Все в этой ситуации выиграют. Каждый получит то, что он хотел. Каждый получит то, что он себе запланировал. Что еще? Возможно, предстоит дорога. На транспорте. Слышите, как свеча работает, да? Вот. Дорога может быть не такой уж далекой, но почему-то она идет какая-то решающая. И от этой дороги будет зависеть результат этого спора, конфликта. Кто окажется в конечном итоге прав, кто виноват. Может быть, кто-то третий рассудит, знаете. Ну, вот такие вот события показывает нам сегодня. Все, отвалился, исчерпался конфликт, все, каждый получил свое.